мох на деревьях, да, какой здесь? Mm-hmm. Очень дождливое место. Это очень много моха. И зеленые дороги даже. Ну, зеленые дороги, потому что камень другой породы, видимо, которым укладывают асфальт. Много дельфинок здесь, да? Там желтенькая птичка с черненьким. Смотрите, сидит вон там, вдалеке, практически у края. На самом последнем дереве, к воде.